Привет! Сегодня я чуть-чуть, прибирался, смотрел машинку на ходу, не на ходу. И потом пошел в магазин. Тут бабушка попросила ей привезти дров. Спросила, есть ли техника, я сказал, да. И она спросила, смогу ли я привезти ей дров. Я сказал, да, без проблем. Сейчас мы поедем на одну, где лучше всего, где есть это. Так, сейчас. Прогрел чуть-чуть только. На лес, не лес, попробовала. Поворотник включить. Так, включили поворотник. Не правильно. И поехали. Сейчас мы оживать не могу. Сейчас вот так. Так, что не помню. Плохо помню. Да, вроде сюда вот. Живу туда вот в этом доме. В этом доме, да. В этом доме. Вот этот домик какие-то. Так, вот дорога такая себе. Вот это лесополоса. Очень недалеко куда-то ехать. А тут дорога такая, более так. Что на газике, на тракторе. Так, река. Смотрелся я. На этой стороне не помню, вот надо. Вот тут. Чуть-чуть не подальше, чтобы не знались. Она нам тут сосулку, которая уже была. Вот это. Так, пиво. Сюда. Так, спилим ее, она пойдет на они еще раз не прям под колесом мне туда. Вот так не спилим, да. Спилим-то мы спилим сейчас. Так, прямо на дорогу. Сейчас ручкой спилим у нее. Попросила он сказать чуть-чуть, заплатить сколько-нибудь. А если нас не заплатила, я бы тоже согласился так-то. Так что полный газончик будет. Все, пилим. Пилим так. Вот. Скоро хочу уже купить УАЗик себе. На балансе у нас 28 тысяч. Не знаю, сколько он заплатит. Сколько заплатит? Не заплатит, не заплатит. Пошли как-то больше. Сейчас надо грузить и все это все. Конечно, я не знаю. Если я попросил, я что? Я делаю что. Мелочь так не сложно. Можно. Нет. Только еще не знаю, сколько это длит. Получится. Вот так вот и пилим пока что. Так, пацаны, почти допилили тут уже. Я тут еще заправлялся. А потом еще стали мне. Быстрее стало пилить уже. Очень быстро пилим, что. Так. Ой.
Так. Так, оп. А моя катюлька. В принципе, вроде все. Так, вот такие тюльки большие получились у нас. Заводим газончик у нас. Большие тюльки что-то получились. Вроде нормально, а вот такие. Душим его. Так, и начинаем. Раз. Грузить-то надо. Мне кажется, этого еще не хватит. Посмотрим, сколько надо. Ну, смотрим, сколько надо. Вот так и будем сейчас загружать. Надо, чтобы потом это именно влезет в этот газончик. Первое дело газон. Первое такое дело. Первое, дело газончика. Я как нашел, он стоял у меня. Просто стоял. Что, еще одно дерево спилим. Что-то мне кажется, она очень маленькая прям. Я уже просто половину дерева спилил. Ну, половину дерева напилил. Ну, значит, ладно, спилим. Раз. Слишком большое получилось. Так. Оп. Оп. Так. Так. Ложу. Не получается, я буду напилить длинные какие-то. Вставляем. Так, сойдут. Вроде у нас везде газ проведен, но видно. Может она... Они у них, сказала, очень много. Баня. Очень. Ну, на зиму нужно будет запастись. Может, на зиму запасаться надо будет. Нет. Что-то розгазики или же там, чтобы все это залезать, чтобы ничего не падало. Чтобы ничто не падало, чтобы ничто не вылетало. Более-менее еще. Такое что слишком длинное. Половину может. Типа больше газика хватит. Уже, конечно, очень надо. Смотрите, как оно обновлено. Да, ну может просто красиво. Ну, тут мы сходу, только у меня одна техника ходячая. Вроде больше ни у кого нет техники ходячей. Блин. Кажется, даже еще не влезет. Столько дровишек. Так. Мне кажется, что придется еще на чем-нибудь ехать. Так, чуть подъедем мы. Просто закрепим их как-нибудь. Так. Сейчас закрою. Пацаны, короче, очень много. Очень аккуратно. Сейчас будем пробовать ехать. Сейчас еще сильно повалится. Медленно. Очень медленно. Чуть не обвалило. Загрузить пойду. Кажется, трос с собой не было. Я загрузил, думаю, что розовый. И ничего не будет. Конечно, трасса. Сейчас это с собой нету даже. Переезжай. О, сегодня девочка. Начнем все утрамбовать как-нибудь. И такие большие есть. Это не знаю, что это. Ну, типа. Так, пацаны.
Мы загрузились, а теперь очень аккуратно пробуем ехать. А благодетельку взять у этого соседа. Я не додумался. Очень аккуратно мост проехать и все. Так, давай. Дрова не упали. Не, главное, что дрова не упали. Не было проблем больше с лесной охраной этой. Так, очень аккуратно. Это очень страшно. Вы бы знали сейчас, как вести дрова. То еще можно просыпать. Я очень сейчас боюсь. Набираю скорость, конечно. Так. Даже тут не разогнаться не так как. Так, посмотрим. Так. Минус одну полено. Дрова. Тунка. Я очень стараюсь ехать так аккуратно очень. Но не получается так прям. Аккуратно. Хорошо, что хоть не так далеко ехать. Первый. Хоть сейчас посмотрим, сколько она заплатит. Ну, если мало заплатит, ничего такого не будет. В следующей серии, наверное, уже будем пахать поле. Ой, ну, допахивать огород, садить. Допахивать, садить уже. Потом не знаю, что будет уже. Потом не знаю, так, огород здесь будет. Так, очень аккуратно. Тут хоть... Так, пацаны, едем. Сейчас уже асфальт, конечно. Так. Асфальт. Машина. Асфальт убитый у нас. Так. Аккуратно везем очень. Прям очень аккуратно. Полный газик дров везем мы. Нужно побыстрее. Я не хочу прям, чтобы провалились дрова. Так, вот тут же, да, она живет. На траву это выгрузить у них. Здесь есть. Вот тут где-нибудь выгрузим сейчас. Так, вроде все нормально, вроде все неплохо. Вроде на... Че стало с дровами, а? Что вообще не выгружается. Так, пацаны, проблемка. Все вывалились просто. Так, значит, прекращаем загрузку. Все плохо у нас. Походу приходится руками сейчас все разгребать. Что-то гидравлика моросит, больше не поднимается. Очень много дров, очень. И главное еще, сейчас я раскидаю их еще. Что ничего не получается. Надо ехать на ПТСке все-таки. Надо ехать на тракторе. Собирать. Хочется собирать, короче, все тут. Собирать все это еще надо получается. Гидравлика что-то не стала работать. Смотрим, что у нас получится что-нибудь. Надо немного. Что больше не вылазит ничего. Так, ну поднялось все. Так-то. Все поднялось. И все упало. Потом все выгружать. Выгружать придется долго. Сейчас мы все выгрузим, и я включусь. Так, пацаны, выгрузили на дрова.
Заберем денежки и все. Набрали деньги, получили 6000. Возьму. Вот такая серия получилась. Карпа получилась. Привезли матрас. Увезли мы, короче, в бабушке. И получили, ну, деньги можно будет тоже. Так, вот такая вот РПшка получилась. Всем пока-пока.